Всем привет, ребята, с вами Коля. Сегодня мы приехали, мы едем в аэропорт. Буду сегодня на самом самолете. Ну да, на самолете полечу, конечно же. Надо бы хотя на установку проехать. На установку. А сейчас будет наша установка. Ой. С чем автобусом? Год вообще какой-то старый год. Остановка аэропорт. Аэропорт вижу. Сейчас вижу. Все, он приехал к самому аэропорту. Все, он приехал к самому этого аэропорта. У него 100. В принципе. Так. Надо быть полететь самолет. Так, ребята, мой самолет уже прилетел. Садимся в него. Осторожно, дверь закрывается. Следующий город, улица, город Дортмунд. Next station is улица, город Дортмунд. Фу. Это британ через Мония. Бип-бип. Внимание, что-то с самолетом случилось. Твой самолет тонет. Самолет. Самолет тонет. Как он тонет. Ай, где этот толковый остров? Вон остров, заплыву его. Так, приплываем. Что это такое? Здравствуйте. Вы попали на наш остров, да? Да. Вы попали на наш остров. Сегодня вам нужно пройти испытание, а вам не надо. С вами был Коля, всем пока, ребята.